А сейчас перед вами выступит коллектив «Кораблик», номер «Летят журавли», посвященный 70-летию Победы. Школа 2034. Руководитель Попик Ирина Петровна и Боровикова Елена Евгеньевна. Встречаем! И серьезная. Внимание, говорит Москва. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, падал с опущенных плеч. Ты провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты к здоровью прячешь платок голубой. Слышу я голос родной, ты между строчек, синий платочек снова встает предо мной. И мне не раз снились предутренний час, люди в платочке, синие ночки, искорки девочек глаз. Кудри в платочке,
Аплодисменты, аплодисменты. Это целое выступление должно быть. Замечательно.